Змінюємось і чи не хочемо про це. Це завжди трагікомічна історія. Ми має, маємо вже такий досвід там, в Черкасах, де буде завтра вистава, де була створена вистава про міста і так далі. І була зроблена велика лабораторія, де Євген брав участь і мав прем'єру, і, і як от, теж ви бачили Херсонські глядачі на фестивалі в Міку Менетаврі на минулого року. Але це питання іншого театру, іншої території спілкування, іншої. І власне, іншої території відповідальності. Бо театр це теж є територія відповідальності, а не територія розва. Ми їхали через Миколаїв, я це просто покажу. Мене вразило, бо в нас вчора було обговорення після вистави, і ми не встигали на Херсонський потік. І я от взяв таку знач, програмку Ніколаївського академічного художництва русського драматичного театру. І я припрошував. А від того, что я побачу, да, це державные гроши, которые вытрачаются на антрепризу, да, название, королевские игры, добрый горень. Ну спасибо тебе, Яша. Шесть блюд из одной курицы, гарнир по-французски, любовь до гроба, верная жена. Ребята, это государственный театр, который финансируется за счет налогоплательщиков. Какие б... Верная жена, любовь до гроба. Можно ставить хотя бы классический репертуар. Я не говорю уже об экспериментальных работах, о новой драме, которые должны здесь идти, которые должны ставить молодые режиссеры, на которые есть у этого театра денежка, потому что этот театр получает финансирование из областного бюджета на зарплаты своим работникам. Они пробуют зарабатывать деньги, деньги можно зарабатывать не только вот этими названиями. Деньги можно зарабатывать и новой драмой, куда прекрасно ходит э, черкасский зритель, пока театр не сгорел, и классическими сильными постановками. Но это свидетельство бессилия руководства этого театра. И почему человек с неизвестной фамилией мне, которая не написано здесь, а вот Николай, художественный руководитель, заслуженный деятель искусств, Николай Кравченко, руководит этим театром. Вот у нас вчера была в Национальном театре Франко дискуссия по поводу новой драмы и по поводу вопросов государственной политики в, те, в области театра. Она есть или нет? И может новая драма появляться на сцене? Никаким образом. В национальном театре, благодаря Станиславу Моисееву, это есть. Три спектакля для детей, один с участием Марии Бурмаки, которая была последней премьерой прошлого года, сделали новую украинскую сказку. Залы полны, дети счастливы, родители попадают на свою территорию детства. Для взрослых на камерной и на большой сцене «Квитка Будякс» сложный драматический спектакль э, с, э, со сложным, сложной историей со зрителем, но нужный спектакль, в котором играет Бенюк. Э, и, и еще бляда прекрасных э, драматических актеров. Э, спектакль там Дивка украинская ловстори» про архаизм нашей жизни, на который за несколько месяцев люди покупают билет, потому что их нет. Что это? Что это? Это антреприза имени Николая Кравченко. Да, вот я правильно понимаю. При том, что мне очень нравится безответственность этого театра, который пишет, администрация оставляет за собой право на замену или отмену спектакля. Ребята, назовитесь антрепризой, заберите финансирование из областного бюджета и делайте, что хотите. Приватизируйте здание и делайте там, что хотите. Но ну не называйтесь, не позорьте название театра. Так это не единственный же такой театр. И это не единственное. единственный, я понимаю, такой это театр, это который все говорят, что мы боремся за выживание. А вы думали о креативе? Вы заслуженные деятели искусств, члены СТД. Как вы развиваете свой театр? Они проводят фестиваль, насколько я помню. Что этот фестиваль, где результаты работы этого фестиваля? Где результаты открытых конкурсов? Мы говорим об открытости. А где открытые конкурсы для э, режиссера? В каждом театре областном не закрыты ставки режиссеров-постановщиков. Почему? Я преподавал в театральном институте, у меня было два выпуска. Да? Э -э, прекрасные молодые ребята. Они сейчас ставят за свои деньги, пробуют что-то. Они ездят к Ивану Вырыпаеву в Польшу. Да? Э -э -э, это все происходит пассионарно. Мы развиваем пассионарных личностях. Супер! Так подвиньте, пожалуйста, свои жопы и дайте возможность людям работать, а не получать ва вам зарплаты и э аренды. Спасибо, Андрей. Мы еще сегодня приготовим пост-релиз, еще раз отправим ну, расклад на сегодня, потому что будет в Херсоне. Ну, на этом мы начнем. Да, спасибо. Спасибо вам. Так. До встречи на лютому феврале. Цього року он изменил название и став международным. Трошки.